Исаак Бабель. Я выбрал эту тему по двум причинам. Первая заключается в том, что в январе этого года, 27 января, исполняется очередная годовщина гибели Исаака Бабеля. 27 января 1940 года он был, 25-го он был приговорен, и 27-го расстрелян по приговору военной коллегии военного суда СССР. Печальная дата. А другая причина заключается в том, что Бабель это, я бы это так назвал, Бабель это один из писателей, который составляет, может быть, не столько ум, сколько душу нашей классической русской литературы. Не назову ее советской, потому что советского в Бабеле была минимальная доза, что называется. Это был все-таки писатель классической русской литературы с установками, во многом определившимися русской гуманистической мыслью XIX века и начала XX века. Это с одной стороны, а с другой стороны не надо забывать, что, как сам Бабель вспоминал, документы подтверждают, учился он в Николаеве в коммерческой школе. Можно прочитать в рассказе «Моя голубятня» историю того, как поступал Бабель в эту коммерческую школу, но при этом он факультативно, то есть вне школы, в домашних условиях изучал Библию, изучал что изучает Тору, совершенно верно. И вот Библия, Тора и русская классика – это вот три плиты, три элемента фундамента, на котором, в общем, и выстраивается весь художественный мир Бабеля, а во многом, как мне кажется, и тот тип поведения, тот тип жизнетворчества, жизнеотношения, о котором мы тоже сегодня с вами будем говорить, очень тонкое, очень нежное, очень ранимое и фантастически емкое, фантастически резонирующее с тем, что он встречает на своем пути, эта душа, вот отлилась в Канармии, которая принесла Бабелю огромную славу. Только при жизни Бабеля она выдержала 7 изданий. И второй цикл, который тоже принес ему известность, и который постепенно, по ходу времени, как я наблюдаю, начинает постепенно заслонять Конармию. Это цикл одесских рассказов. Рассказов о Бене Крике, о его банде, о его друзьях, врагах и великолепной Одессе, которую Бабель невероятно любил, которую Бабель описал, совершенно замечательно создав вот уникальный мир вот этих жизнерадостных, бодрых, энергичных, веселых и добрых бандитов. Это вот по-бабелевски. Добрые бандиты – это чисто бабелевское соединение двух несоединимых, на наш взгляд, начал. Но начнем с того, что все-таки в какую эпоху, в какое время жил Бабель и творил в основном. Это были 20-е годы 20 века. На них выпала и революция, и гражданская война. И это с одной стороны, и разруха, и все остальное, что с этим, и голод, и все остальное, что с этим связано. Но помимо всего прочего, надо еще помнить, что 20-е годы, это с одной стороны период, когда полностью были разрушены, полностью были аннулированы, полностью были сведены на нет все институты государственной власти. И новое правительство вот, методом тыка пыталось строить, создавать, формировать какие-то новые институты. И это было очень беспомощно, очень нелепо, очень дико. Если вы возьмете в хороший том Бабеля в руки и прочитаете те очерки, те публикации, которые он делал в 20-22 годах в разных газетах, вы найдете там такую заметку заведенницы. Вот
чисто советская как бы ситуация. Беспризорников много, их как-то надо организовывать, их как-то надо направлять на путь истинный, и создаются дома презрения, да, создаются дома воспитания, где собирают этих детей и так далее, и так далее. Мы-то эту историю знаем по Макаренко. Но надо четко понимать, что Макаренковская колония, это была образцово-показательная колония, созданная, может быть, не только для детей, но и для того, чтобы показать другим, как с этими детьми работать. А вот Бабель рассказывает о примерно таких же структурах как бы рядового характера, рядового порядка. Необходимо добавить, что в одной из приютов числилось на 40 детей 23 служащих. Я видел все это, и босые, и угрюмых детей, и угреватые, припухшие лица унылых их наставников, и лопнувшие трубы канализации, нищета и убожество наше поистине не с чем сравнивать. Вот такая ситуация. Партия в эти годы еще место для дискуссий. Это она потом перестанет быть местом для дискуссий, а пока еще это место для дискуссий. Каждый волен как бы занимать какую-то определенную свою политическую позицию и так далее. И вот рассказ «Соль». У меня сборник Бабеля, несколько сборников Бабеля. Один из них издан сразу после того, как Бабеля реабилитировали, через несколько лет. Но это еще была такая хрущевская именно оттепель. Я потом поясню, почему я это предисловие сделал. Вот в рассказе «Соль» из «Конармии» читаем. Значит, помните, там первая конная, значит, стремится на польский фронт, останавливается у закоренелой станции Фастов, и этот поезд атакует мешочники, чтобы, значит, поехать дальше. Пытаются какие-то места в этом поезде занять. Этих мешочников отгоняют, но все-таки одна женщина в одном из вагонов уговаривает казаков. Она вот, я, значит, с детем к мужу еду, на фронт и так далее. Она говорит, ну давай, поехали с нами, она с ними едет. И говорит, что у нее на руках ребенок. Ну, утром выясняется, что там, благодаря внимательности бойца Балмашова, вот интересное дитё, на подол не мочится, и людей со сна не беспокоит. То есть дитё не издало ни одного писка за всю ночь, и у Балмашова появились какие-то сомнения. И беру я у нее с рук дитё, и рву с него пеленки, и вижу поза пеленками добрый пудовик соли. Та же самая мешочница. Вот интересная гражданка, говорит ей Балмашов. Значит, вот, интересное у вас дитё, а она мне, я соли своей решилась, я правды не боюсь, вы за Россию не думаете, вы жидов Ленина и Троцкого спасаете. Так вот, в моем издании было написано, вы за Россию не думаете, вы жидов спасаете. А здесь у Бабеля Ленина и Троцкого спасаете. За жидов сейчас разговору нет, вредная гражданка, жиды сюда не касаются. Между прочим, за Ленина не скажу, обратите внимание, за Ленина не скажу. Но Троцкий есть отчаянный сын тамбовского губернатора и вступился, хотя другого звания, за трудящийся класс. Как присужденные каторжане вытягивают они нас, Ленин и Троцкий, на вольную дорогу жизни. Даже в хрущевские времена про Ленина и Троцкого было убрано. Вот. Но здесь это очень показательно. Для героя Бабеля, для самого Бабеля, Ленин и Троцкий это примерно люди на одном уровне, а Троцкий может быть даже еще и немножечко повыше. За Ленина я не скажу, а вот за Троцкого я замолвлю, что называется, слово. 20-е годы, это вот, помимо всего прочего, это еще и удивительный расцвет точных наук в молодой Советской Республике. Именно в эти 20-е годы, представляете, создается Центральный аэрогидродинамический государственный институт, научно-исследовательский, Государственный рентгенологический институт, физико-технический, химический, физиологический и так далее. Науки расцветают точно и невероятно. И это понятно. Понимаете, вот мы будем с вами говорить о том, что происходит на сломах эпох. Помимо всего прочего, вот на сломе тех эпох, той эпохи, формировалось представление о том, что новый класс, который призван совершить мировую революцию и вообще совершить полный переворот в мире,
он способен и должен быть готов владеть пространством и временем. Точные науки здесь должны были быть пригодиться, и расцвет вот этих точных наук шел невероятными темпами. Изумительная мирового уровня школа физики, школа аэродинамики, ядерной и квантовой физики, Иоффе, Капица, Николай Семенов, Ландау, Курчатов, это все вот оттуда, это вот гнездо 20 века. Вернадский, Шмидт, Лебедев, который сумел получить синтетический каучук в промышленных масштабах, Николай Вавилов с его генетическими исследованиями. Кстати, тоже надо очень четко понимать, одна из причин того, почему Вавилов был в свое время арестован и по существу уничтожен, это вот генетические исследования 20-х, 30-х годов, потому что в эти же годы присутствовала совершенно безумная, в головах у многих присутствовала совершенно безумная мысль о том, что человек тоже может стать объектом не только генетических исследований, но и генетических исправлений, генетических препарирований. Мы можем создать нового человека не только формируя его сознание, но и перестраивая его организм, перестраивая его биологию и физиологию. Потом эта мысль воплотилась в овечке Долли, как вы помните, сравнительно недавно, и во всех этих нынешних генетических исследованиях, которые дошли до того, что Организация Объединенных Наций приняла официальный документ, запрещающий генетические исследования на человеке, но мне что-то кажется, что запрет этот вряд ли действует. Наконец, еще одно очень важное. Я потом поясню, почему я с таким восторгом говорю о 20-х годах. В эти же годы начинается удивительный расцвет советской психологии. Она фрейдистской становится во многом. Она усваивает идеи Фрейда, разворачивает их, и разворачивает их очень, очень лихо. В частности, формируется такая ветвь психологии, как педагогия. Это наука о воспитании детей с применениями всех разных, самых разных технологий. И, кстати, если вы сейчас посмотрите на то, что делают с нашими детьми в школе, и почитаете материалы по педагогии, вы поймете, что мы в 10-е, 20-е годы 21 века вернулись к 20-м, началу 30-х годов века 20-го. Потому что вот эти педагогические принципы тестирования детей, выявления их наклонностей, их возможных профессиональных ориентаций и так далее, это все в педагогии 20-х годов уже было. Ее потом тоже прикрыли. Ну почему? Это уже другой разговор. Наконец, это расцвет гуманитарных наук. Именно в эти годы сформировалась знаменитая школа русских формалистов и поэзовцев, так называемых. И кто более-менее сведущ в филологии, тем не нужно представлять такие имена, как Виктор Шкловский, Борис Ихенбаум, Юрий Тынянов, Борис Томашевский, Виктор Жермунский, Роман Якобсон. Якобсон вообще ученый мирового уровня, лингвист. Это тоже дети гнезда вот 20-х годов. Возвращаясь к литературе, необыкновенный в 20-е годы расцвет. Вот в 20-е годы в литературе происходило примерно то же самое, что происходило потом в маоистском Китае, когда Мао заявил, пусть расцветает 100 цветов. 100 цветов. И вот эти 100 цветов начали расцветать в молодой Советской Республике. Появились самые разные, вернее, сформировались самые разные литературные направления. Они спорили между собой, они соревновались в качестве литературных текстов, они боролись между собой за право быть самой ведущей, самой главной, самой основной литературной группой, которая наиболее внятно выражает как бы тенденции новой эры, нового века и так далее. Вот. И в это же время, вот даже на фоне этой невероятной пестроты, этого невероятного многообразия и яркого многообразия, выделяется, как я называю это, одесский десант. Это писатели, родившиеся в Одессе, сформировавшиеся в Одессе и приехавшие завоевывать большую, что называется, Россию.
Это Валентин Катаев, классик советской литературы, это Юрий Олеша, это Эдуард Багрицкий, Илья Ильф и Евгений Петров, оба одесситы, и, наконец, Исаак Иммануилович Бабель, родившийся в 1894 году в Одессе. Это люди были примерно одного поколения, острые, умные, языкатые, очень энергичные, как бы сейчас сказали, креативные и так далее. Если к ним добавить еще, допустим, Анну Ахматову, которая только формально родилась в Одессе, Волошина, который родился в Крыму, Булгакова, который родился в Киеве, Михаила Кольцова, то вот вам этот самый могучий совершенно малорусский десант в литературу 20-х годов, и в 20-е, и в начале 30-х годов они все расцвели, они все дали, как бы создали очень большой объем очень ярких, очень сильных произведений, а многие, кому удалось выжить в 30-е годы, очень плодотворно работали и дальше. Единственный, кто замолчал окончательно, это был Юрий Олеша, но это было сознательное, как бы, такое самоубийство в себе писателя. Об Олеше вообще надо бы отдельно нам с вами поговорить. У каждого из них, конечно, был свой путь, своя судьба, очень часто драматическая судьба, как у многих не только писателей начала XX века, переживших революцию, гражданскую войну, а потом попавших в этот оборот, в эту мясорубку 30-х годов. Ну вот, наверное, у Бабеля, у Кольцова были самые короткие, самая яркая и самая драматичная судьба. Ну, о Кольцове тоже, опять же, надо разговаривать отдельно. А вот Бабель – это, пожалуй, самый загадочный из этих писателей, и вообще из писателей XX века. Ну, во-первых, он был писателем во всем, то есть в том смысле, что это был человек придумывающий, человек, живущий какой-то параллельной, что называется, реальностью. Все, кто вспоминает о Бабеле, говорят о том, что он был фантастический лгун. У него невозможно было понять, где он говорит правду, где он говорит неправду, потому что он так искусно перемешивал правду с ложью, что отличить одно от другого было невозможно. По документам не восстанавливается, но вот все ходили слухи о том, что у Бабеля были очень тесные отношения с главой НКВД товарищем Ежовым, а документы этого не подтверждают. Слухи ходили, и Бабель так молча улыбался и кивал головой, не говоря ни да, ни нет. Думают, пусть так и думают. Другой очень яркий пример, существует несколько, опять же, записанных с его слов, рассказов о его встречах со Сталиным. Опять же, документально не подтверждается ни одна встреча Бабеля со Сталиным, и мы потом ниже, когда будем говорить, поймем, почему Бабель Сталину на дух не нужен, что называется, был. Об этом поговорим, но вот он поддерживал, он сам рассказывал об этих встречах и утверждал просто с вытаращенными глазами, что эти встречи были, что они были на самом деле, что все было именно так, как он рассказывает. Один из коротких таких рассказов заключается в том, что, говорит, однажды после, долго с Виссарионовичем беседовали, и в конце беседы товарищ Сталин говорит мне: а что вам, товарищ Бабель, не написать бы мою биографию? В другом варианте роман обо мне. На что якобы Бабель отвечает: я подумаю, Иосиф Виссарионович. Оцените, кто и кому говорит «я подумаю» на такое предложение. Я подумаю, Иосиф Виссарионович. В другом рассказе, другой рассказ о встрече со Сталиным, он заканчивает так: я понял, что я ему не понравился. После паузы. Но самое главное, он мне не понравился. Сталин ему не понравился. Была одна встреча Бабеля со Сталиным у Горького. Горький специально пригласил, когда Сталин к нему собрался в гости, Горький специально пригласил туда Бабеля. Горькому очень хотелось, чтобы Бабель Сталину понравился.
Видимо, Бабель там очень старался, но, как говорится, ничего не получилось. И опять же, позже буду говорить, почему это все у него так и не получилось. Но то, что Бабель встречался со Сталиным, что у них были какие-то там разговоры, и Сталин делал Бабелю предложение, а Бабель говорил, что я подумаю, они ходили в литературном мире, и Бабель поддерживал это все. Как говорится, хотите верьте, хотите нет. Еще одна удивительная черта Бабеля – это человек, который, я бы так сказал, уклонялся от жизни. Вот в 20-е годы это проявилось еще не так ярко, а вот с начала 30-х годов советские литераторы, особенно так, полюбленные, что называется, властью, и прикормленные ею, жили очень хорошо. Гонорары были замечательные. Эта власть обеспечивала их жильем, эта власть обеспечивала их пайками, эта власть построили целый дачный поселок в Переделкино для советских писателей. Ну как же, инженеры человеческих душ. О них надо заботиться, потому что от них наши души, что называется, зависят и так далее. Бабель вообще был не тронут этим тлением никоим образом. Он не стремился ни к какому материальному благополучию. Я уже сказал о том, что 7 изданий выдержало его канарные, это же гонорары, и приличные, что называется, гонорары. Бабель был все время безденежным. Он деньги раздавал. И сколько там должников он после себя оставил, трудно сказать, он никогда не обращался с просьбой вернуть ему эти деньги и так далее. Деньги у него в руках никогда не держались. Квартирки, которые он снимал или занимал, всегда, как вспоминают, были совершенно убогонькими. Рукописи он хранил в сундуке. Если писатели там выставляли шкафы и там все прочее, и письменные столы, этот работал где-то на углу кухонного стола и так далее. Совершенно не обращал на эту сторону внимания. В литературных тусовках не участвовал, в никаких группах литературных и объединениях участия тоже не принимал. Про литературные собрания он говорил, нет, этот мед с касторкой я не употребляю. Не имел пристанища постоянного до последних лет, когда ему уже выделили тоже в Переделкино какую-то дачку, и он, собственно, на этой даче его и арестовали. У меня такое ощущение, что ему дали дачу специально, чтобы его там арестовать. Вот он жил словно на опережение будущими произведениями. Он к своим написанным произведениям и даже к изданным произведениям относился очень пренебрежительно. Когда при нем хвалили конармию, он говорил, нет, это вот не совсем то, что я хотел. Когда хвалили одесские рассказы, он тоже так морщился. Он все время говорил, я работаю над большим текстом, я работаю над совсем другим. Вот это будет что-то очень важное, что-то гораздо более существенное и так далее. Так создалась легенда о 2, возможно, написанных Бабелем романах. Может быть, недописанных, возможно, написанных романах. Один – это «Большая креница», роман о коллективизации, и второй роман, это роман о чекистах. Название никак не ходит, но якобы Бабель долгое время работал над большим романом о чекистах, и якобы он его даже написал. Поэтому вот в течение, с момента реабилитации Бабеля в 56-м, по-моему, 57-м году, кто только не предпринимал попытки найти в архивах НКВД рукописи, которые у него изъяли. Тоже опять непонятно, кто говорит о 6 папках, кто говорит о 28 толстенных папках с рукописями Бабеля, которые были изъяты. Нету. До сих пор ни строчки из того архива, который у него изъяли НКВДшники, до сих пор нет. Так что опять мы не знаем. Чисто по-бабелевски. Был роман о чекистах, был роман о коллективизации, не было ли их, работал он над ними, не работал он над ними. Не знаю. Не можем сказать ни да, ни нет. Конечно, отдал дань Бабель 1937 году, 26 января 1937 года он вынужден был выступить в литературной газете с репликой «Ложь, предательство, смердяковщина» по поводу очередного политического процесса в СССР. Но если вы сравните этот текст
с другими текстами, видно, что написано совершенно не темпераментно, совершенно так сквозь зубы, ну, чтобы отписаться, что называется, чтобы отметиться и забыть. Ну, упрекать за это Бабеля нельзя. Как у Некрасова сказано, у кого не слабели шаги, перед дверью тюрьмы и могилы. А в 1937 году это все было совершенно абсолютно реально. Итак, с чего начинает Бабель? Вообще, как писатель, Бабель начинает в 1917 году, когда он знакомится с Горьким. Опять же, это в истории моей голубятни, эту историю вы можете прочитать, она гораздо лучше написана, чем я ее расскажу, несопоставимо лучше написана, но тем не менее, он приносит, Горький тогда редактирует журнал «Летопись», и Бабель приносит туда, помимо всего прочего, рассказ Илья Исаакович и Маргарита Прокофьевна. Вот рассказ, один из первых написанных Бабелем рассказов, но я бы, например, смело ставил его уже в циклы, что называется, вот таких рассказов Бабеля, полноценных и зрелых. С одной стороны, сюжет совершенно такой, ну, тривиальный для литературы начала XX века. Еврей, предприниматель в командировке, где-то то ли в Петрограде, видимо, знакомится с проституткой. Ему негде переночевать, и он предлагает ей: давай я у тебя переночую. То есть, ты мне по прямому своему, что называется, назначению не нужна, мне просто негде переночевать. Сюжет, как бы рядовой человек и проститутка, то есть падшая женщина, ну, слава Богу, это реинкарнация по существу, это карамзинской бедной Лизы, пройдя через все круговращения русской культуры и социальной действительности XIX века, через Достоевского, через Соню Мармеладову и так далее, через несколько рассказов Леонида Андреева, примерно на ту же тему написанных. Вот она, эта тема появляется у Бабеля. Но вот что делает Бабель? Что делает начинающий писатель? Да, Яма Куприна, здесь же потом будет повесть Алексея Толстого «Гадюка», примерно та же самая, что называется, тематика и проблематика. Вот. Надо сказать, что вот этот интерес, как бы он был общекультурным интересом. Представление о революции, помимо всего прочего, представление о революции 1917 года – это целый невероятный набор всякого разного рода смысловых вариантов и так далее. И один из этих вариантов заключается в том, что революцию могут и сделают, и сделали в конечном итоге социальные низы. Вот падший слой, что называется, населения России, это опять же очень сложная трансформация новозаветного, и последние станут первыми. Это трансформации идей, связанных с представлениями о том, что только через грех можно подняться к некой праведности, некой святости, и что только подлинно праведными, подлинно святыми могут стать только грешники, причем такие грешники не всякого, что называется, разбора и так далее. У Бабеля, Бабель вот как бы вписывается в эту традицию, но вот что он делает? Он оставляет своего героя на 2 ночи у этой женщины, я уже не хочу называть ее проституткой, у этой женщины. Первый вечер они, значит, торгуются. Сколько я вам буду должен? 3 рубля, нет, 2. Сходятся на 2,50, ну как еврей не поторгуется, такого не может быть. А вот второй вечер очень примечательный. Во второй вечер он возвращается с каких-то там своих коммерческих переговоров, уставший,
И он садится, значит, переписывает там какие-то деловые бумаги. Она в это время готовит ему покушать. Он тоже с собой приносит там селедку, бутылку пива, там еще колбасу, что-то еще. Они кушают и разговаривают. И она жалуется ему на то, как трудно жить. Вот надо зарабатывать не меньше 50 рублей в месяц, потому что вот и за жилье надо платить, и за то, и за пятое, и десятое. А если 50 рублей не получится, надо, значит, цену на свои услуги сбивать, а цену на свои услуги сбивать себе дороже. Он ей рассказывает о том, как трудно дается ему бизнес, как сложно ему приходится. Она говорит, ну вот за одну только квартиру в месяц 15 рублей надо платить. Он говорит, ну, перебирайтесь к нам на Молдаванку, вы там хорошую квартиру снимете за 10 рублей и так далее. Она, в общем, заканчивает обедать, он потом складывает все свои бумаги, ему их надо как-то придавить, он кладет туда что-то вроде картонки и просто ее присядьте, она женщина крупная, вы же не в року тяжелые, посидите немножечко, она помогает ему. И вот чем это кончается. Вот. У нас в Одессе, подумавши, ответил Гершкович, с напряжением разрезывая селедку на равные части. За 10 рублей вы имеете на Молдаванке царскую комнату. Прими в расчет, говорит она, народу у меня толчется, от пьяного не убережешься. Каждый человек имеет свои неприятности, промолвил Гершкович, рассказал о своей семье, о пошатнувшихся их делах, о сыне, которого забрали на военную службу. Маргарита слушала, положив голову на стол, и лицо ее было внимательное, тихое и задумчивое. Вот. И чем это все кончается? На утро он уезжает, он на вокзале. На следующий день он уезжал. Приехавшие, прохаживаясь по перрону, за несколько минут до отхода поезда Гершкович заметил Маргариту, быстро шедшую к нему с маленьким свертком в руках. В свертке были пирожки, и жирные пятна от них проступали на бумаге. Лицо у Маргариты было красное, жалкое, грудь волновалась от быстрой ходьбы. «Привет в Одессу», — сказала она, «привет». «Спасибо», — ответил Гершкович, взял пирожки, поднял брови, над чем-то подумал и сгорбился. Раздался третий звонок, они протянули друг другу руки. «До свидания, Маргарита Прокофьевна». «До свидания, Илья Исакович». Гершкович вошел в вагон, поезд двинулся. Это еще, конечно, не Бабель Канарми и одесских рассказов, но это уже поразительное умение сказать больше, чем написано. Когда вы читаете этот рассказ, вы понимаете больше, чем содержится смысла в обыкновенных словах, которыми это все описано. Это и две судьбы, и две симпатии, и не сложившиеся отношения, и возможные варианты этих отношений, и так далее, и так далее. Не случайно вот эта совершенно замечательная фраза «взял пирожки, поднял брови, над чем-то подумал и сгорбился». Что-то происходит с этими людьми, то, что выходит за пределы их социального положения, то, что выходит за пределы их социальных ролей и так далее, и что-то человеческое, очень важное в них происходит. Но вот вот этот лаконизм, умение сказать больше, чем написано, это вот уже Бабель. И от этого Бабель уже никогда не избавится, это Бабель будет в себе развивать и так далее. Потом мы будем восхищаться этим умением сказать больше, чем написано у Хемингуэя. Ах, краткость Хемингуэя, ах, это молчание, за которым стоят огромные смыслы и так далее. Ребята, Бабель есть у нас. Хемингуэй это хорошо, но не забывайте, что Бабель гораздо раньше Хемингуэя это все сделал и сделал так, как, может быть, у Хемингуэя это и не совсем получалось. Ну ладно, не буду противопоставлять. Скажу, что очень похоже. В 2020 году, да, в значительной степени Бабель повторяет судьбу Зощенко. Это вот судьба людей 20-х годов. И на Румынском фронте он повоевал, и в гражданской войне он поучаствовал, и в ЧК он послужил в иностранном отделе переводчиком,
и в каких-то издательствах работал и так далее, и так далее. Вот как мы говорили с вами применительно к Зощенко. К Зощенко 20-е годы, это годы, когда люди искали себя, перебирали профессии, искали себя в мире. Мир превратился в хаос, и люди вот совершали это броуновское движение в этом хаосе, чтобы за что-то зацепиться, где-то остановиться, на чем-то остановиться, что называется. Вот у Бабеля это все происходило именно так. Дело в том, что в 17 году Горький отослал его в люди, сказал: вы много понимаете, но мало знаете, вот идите, набирайте знания, а потом станете писателем. И вот в 20 году по рекомендации Михаила Кольцова Бабель попадает в конную армию Буденного. Конная армия Буденного, легендарная к лету 20-го года, легендарная армия Буденного, которая разгромила белогвардейцев в пух и прах на Дону и на Кубани. И в 20 году, когда сложилась довольно сложная ситуация на Юго-Западном фронте, а это фронт, на котором молодая Советская Республика и Украинская Республика, еще тогда не в составе РСФСР, противостояли польским войскам, по приказу Ленина и Троцкого совершила невероятный тысячекилометровый марш, и в начале лета 1920 года оказалась на Юго-Западном фронте для того, чтобы сражаться, значит, с поляками и так далее. Это формальная сторона дела. По существу Ленин отправляет, как тогда казалось, непобедимую первую конную армию на польский фронт с совершенно определенной целью. Видите, 20-й год, основные силы белогвардейцев разгромлены, по существу остались одни поляки, и там на Дальнем Востоке еще недобитки. Ну, с Дальний Восток бог с ним, там справятся. А здесь открывалась невероятная, для Ленина и Троцкого открывалась невероятная перспектива. Взятие Варшавы, победа над поляками и взятие Варшавы мыслилось ими как начало всемирного похода Красной Армии во имя мировой революции. Взяв Варшаву, мы открываем себе коридор в Венгрию, Словакию, а самое главное в Германию. Если мы поднимем пролетариат Германии, там совершится социалистическая революция, то все, весь мир перед нами откроется. Вместе с германским пролетариатом мы завоюем весь мир и совершим то, что нужно, ту самую мировую революцию. Поэтому в июне 2020 года Ленин пишет члену Реввоенсовета Юго-Западного фронта товарищу Сталину, после взятия Варшавы, дальше идет цитата: «Необходимо тотчас же начать революцию в Италии. Такие же распоряжения делались им в отношении Венгрии, Чехии и Румынии». Итак, поход на Варшаву – это поход за мировой революцией. У Бабеля в конармии мельком эта тема проходит только в одном рассказе «Солнце Италии», где Сидоров, один из командиров одного из подразделений конной армии, пишет своей подруге в Киев письмо, а подруга, видимо, там в каких-то партийных органах крупных работает, письмо с просьбой посодействовать, откомандировать его в Италию. Это письмо читает рассказчик, значит, у Бабеля. Сидоров пишет письмо, а потом его вызывает в штаб, он уходит, и рассказчик читает это письмо. Они ушли вместе, я побежал тогда к столу, на котором писал Сидоров, и перелистал книги. Это был самоучитель итальянского языка, изображение римского форума и план города Рима. План был весь размечен крестами и точками. То есть это военная карта, как Рим штурмовать и как его брать. И в письме он, значит, просит, чтобы его отправили в Италию, только ты не говори, что я там хочу революцию делать, конечно, там на лечение и так далее. А я там знаю, там надо сделать только 2 выстрела, и один из них в этого самого государя, или там, значит, итальянского. И этот выстрел сделаю и я.
Представляете, какое значение придавалось этому походу первой конной армии? Ей придавалось огромное значение. Еще раз повторяю, это должен был быть Бигфордов шнур к развязыванию, к совершению мировой революции. Кстати, эта сцена с учебниками итальянского языка, что вам напоминает? Нагульного. Совершенно верно, Макара Нагульного, который учит английский язык с той же целью – помочь английским пролетариям совершить там мировую революцию. Все мыслилось примерно так, как в феврале 2022 года. Польские крестьяне встретят Красную армию с хлебом, солью, поддержат это самое движение, и вот на этих крыльях все и двинется, но польские крестьяне почему-то не хлебом, солью, а винтовками и пулеметами встретили эту самую первую волну мировой революции, и после первых побед конная армия начала терпеть одно поражение за другим. И, собственно говоря, конармия Бабеля – это цикл рассказов о конармии не побеждающей, а побеждаемой. О конармии не наступающей, а отступающей. О конармии, которая терпит поражение и которая в этих поражениях начинает разлагаться, начинает в рядах конармейцев начинает ослабевать дисциплина, начинает процветать мародерство, насилие и так далее. Они и так смутно представляющие себе цели и задачи своего дела, что называется, теряются, если не полностью, то очень сильно. Вот, и это вот рассказ о самом неудачном периоде вот этого самого похода. И основной рассказ – это рассказ о поражениях, рассказ о том, как переживаются эти поражения и к чему они ведут применительно, как, так скажем, к человеческому материалу. Поэтому вот, еще одно отличие Бабеля от писателей 20-х, 30-х годов – те изображают победное шествие Красной армии, те изображают движение от победы к победе и так далее. И это особенно в этом смысле показательно. Пишущиеся примерно одновременно с конармией «Железный поток» Серафимовича. Это ведь рассказ о том, как вот это вот вначале очень похожая на бабелевскую масса людей, анархически настроенных, каждый там за себя, каждый под себя, каждый делает то, что он хочет и так далее. Как эта разношерстная, неорганизованная, плохо сбитая масса начинает объединяться, начинает соединяться и превращается действительно в железный поток, которому не может противостоять уже ни одна сила. Выковывается вот эта армия. Советская литература рассказывает о том, как выковывается Красная армия. В победах, в поражениях и победах. Бабель рассказывает о том, как разрушается Красная армия. Как она, оставаясь армией, совершая какие-то там подвиги и так далее, изнутри начинает истлевать, изнутри начинает разрушаться. На миру, говорят, и смерть красна. Вот, а не на миру, а вдалеке от мобилизующей силы партии, от мобилизирующей силы воинской дисциплины и так далее, когда каждый сам себе хозяин, когда в твоих руках оружие, когда ты привык убивать, а вокруг безоружные, от которых тебе нужны деньги, барахло, еда и секс. Вот, собственно говоря, что становится основным мотивом конармии. Поэтому мир конармии, бабелевский мир конармии, это мир предельно жестокий. Их было 9. Рассказ о том, как расстреливают пленных поляков. 9 поляков, 9 пленных, 9 пленных нет живых. Я знаю это сердцем. Когда Голов, взводный командир из сормовских рабочих, убил длинного поляка, я сказал начальнику штаба: пример взводного развращает бойцов. Надо отправить их в штаб для опроса. Начальник штаба разрешил. Я вынул из сумки карандаш и бумагу и вызвал Голова. «Ты через очки смотришь на свет», — сказал он, глядя на меня с ненавистью.
Через очки, ответил я. А ты как смотришь на свет, Голов? Я смотрю через несчастную нашу рабочую жизнь, сказал он и отошел к пленному, держа в руках польский мундир с белеющими рукавами. Мундир не пришелся по мерке, то есть он берет офицерский мундир, перекладывает, а поляки, когда они попадали в плен, перед тем, как попасть в плен, они раздевались, потому что красноармейцы моментально убивали офицеров. Они все раздевались, это была такая солидарность поляков, и тогда этот Голов ходит и примеряет костюм. Подойдет он тебе, офицер, значит, шлепнем, не подойдет тебе, не шлепнем. Или, может быть, попозже шлепнем, и так далее. Рукава его доставали, едва доставали локтей, тогда Голов прощупал пальцами егеревские кальсоны пленного. «Ты офицер», — сказал Голов, закрываясь рукой от солнца. «Нет, наш брат таких не носит», — пробормотал Голов. «Матка вязала», — отвечает офицер, ну и так далее. Происходит этот самый разговор, где Голову нужно любое доказательство того, что он имеет право этого поляка убить. И 9 пленных нет в живых. Я знаю это сердцем. Сегодня утром я решил отслужить панихиду по убитым. В Конармии некому это сделать, кроме меня. Третий очень важный момент, который отличает Бабеля от других писателей 20-30-х годов. Так скажем, классический повествователь в советской литературе 20-30-х годов безусловно стоит на стороне революции, безусловно стоит на стороне Красной Армии, безусловно разделяет все взгляды, позиции и так далее, этой части, этой половины того, что называется гражданской войной. И он не знает сомнений. Враги есть враги, друзья есть друзья, врагов нужно уничтожить, и для этого можно применимы любые меры, любые средства и так далее. Повествователь, не знающий сомнений, повествователь, занявший однозначную позицию и не знающий, не ведающий никаких сомнений. Более того, повествователь в классической советской литературе – это человек, который стремится уподобиться самым яростным, самым последовательным бойцам, самым яростным и последовательным командирам. Они дают образец, они дают тип поведения, норму поведения. И за этой нормой нужно следовать, и эту норму нужно воспевать и утверждать, и так далее, и так далее. Бабелевский рассказчик – это человек, который занимает промежуточную позицию. Он воюет в рядах Красной Армии, он воюет в рядах конармии, первой конной армии, но при этом это человек, который по каким-то причинам, по какими-то силами, что называется, а может быть и усилиями, это человек, который не принимает и не разделяет вот этого пафоса убийства. Вокруг убивают, вокруг уничтожают, вокруг вершится сплошное насилие, а человек ни умом, ни сердцем этого насилия принять не может. Согласиться с этим насилием он не в состоянии. Ну, хорошо, скажете вы. Рассказ «Их было 9» – это все-таки о поляках. Это безусловные враги. Это, что называется, враги без сомнений. А вот рассказ Прищепа. Год тому назад Прищепа бежал от белых. В отместку они взяли заложниками его родителей и убили их в контрразведке. Имущество расхитили соседи. Когда белых прогнали с Кубани, Прищепа вернулся в родную станицу. Было утро, рассвет, мужицкий сон вздыхал в прокисшей духоте. Прищепа подрядил казенную телегу и пошел по станице, собирая свои граммофоны, жбаны для кваса и расшитые матерью полотенца. Он вышел на улицу в черной бурке с кривым кинжалом за поясом, телега его плелась сзади, Прищепа ходил от одного соседа к другому, кровавая печать его подошв тянулась за ним следом. В тех хатах, где казак находил вещи матери или чубук отца, он оставлял подколотых старух,
собак, повешенных над колодцем, иконы, загаженные пометом. Станишники, раскуривавшие трубки, угрюмо следили его путь. Молодые казаки рассыпались по степи и вели счет. Они потом припомнят Прищепе. Счет разбухал, и станица молчала. Кончив причепа, вернулся в опустошенный отчий дом. Он расставил обитую мебель в порядке, который был ему памятен с детства, и послал за водкой. Запершись в хате, он пил 2 суток, пел, плакал, рубил шашкой столы. На 3-ю ночь станица увидела дым над избой Прищепы. Опаленный и рваный, виляя ногами, он вывел из стойла корову, вложил ей в рот револьвер и выстрелил. Земля курилась под ним, голубое кольцо пламени вылетело из трубы и растаяло. В конюшне зарыдал оставленный бычок. Пожар сиял, как в воскресенье. Прищепа отвязал коня, прыгнул в седло, бросил в огонь прядь своих волос и сгинул. Насилие в конармии – это насилие не только по отношению к безусловному врагу, к тому, кто по ту линию фронта. Насилие у Бабеля – это насилие по отношению и тем, кто по эту линию фронта. Те, кто разграбили хату Прищепы, это не обязательно белые или красные. Это могут быть люди просто, что называется, нейтральные. Но Прищепа вершит убийство точно так же, как вершит это самое убийство герой, расстреливающий поляков. А вот еще один фрагмент, когда это насилие обращено на тех, кто рядом, на тех, кто тоже служит в конармии. Совершенно замечательный рассказ «Вдова». Умирает полковой командир полка Шевелев. У него есть походная жена Саша. Женщина сидит у его ног. Ночь, пронзенная отблесками канонады, выгнулась над умирающим. Левка, кучер ночдива, подогревает в котелке пищу. Лев шепотом шепчет ему вдруг Шевелев синими губами: «Иди сюда». «Золото какое есть, Сашке», говорит раненый. Откуда у него золото? «Кольца, сбруи, все ей». Откуда кольца? «Жили, как умели, вознагражу», завещает Сашке. «Одежду, сподники, орден за беззаветное геройство матери на терек». «Саш», кричит он женщине, слыхала, что говорит Левка говорит: «Прием, сознавайся, отдашь старухе ионное, аль не отдашь?» «Мать вашу в 5», отвечает Сашка и отходит в кусты, прямая как слепец. «Отдашь сиротскую долю?» догоняет ее Левка и хватает за горло. «Прием, говори». «Отдам, пусти». И, закрыв глаза, торжественно, как мертвец на столе, Шевелев стал слушать бой большими восковыми своими ушами. Рядом с ним Левка жевал мясо, хрустя и задыхаясь. Кончив мясо, Левка облизал губы и подтянул Сашку в ложбину. «Саш», — сказал он даже, дрожа, отрыгиваясь и вертя руками, «Саш, как перед Богом, все одно в грех, как в греху, как в репьях. Раз жить, раз помирать. Поддайся, Саш. Отслужу, хоть бы кровью. Век его прошел, Саш, а днем у Бога не убыло». Полковой командир еще не умер. Все рядом. Они сели на высокую траву. Медлительная луна выползла из-под туч и остановилась на обнаженном Сашкином колене. «Греетесь?» – пробормотал Шевелев. А он, гляди, 14-ю дивизию погнал. Шевелев слушает, как там бой идет. Левка хрустел и задыхался в кустах. Мглистая луна шлялась по небу, как поберушка. Далекая пальба плыла в воздухе, ковыль шелестел над тревожной землей, и в траву падали августовские звезды. Потом Сашка вернулась
на прежнее место, она стала менять раненому бинты и подняла фонарик над загнившей раной. «К завтраму уйдешь», сказала Сашка. Ну, вот это объяснимое. Это фронт, она прямо говорит, что завтра умрешь. Так оно и происходит, он умирает, полк снимается в поход. Не Начдив, а Левка бросается к Начдиву что-то ему там сказать. И до рассказчика долетают слова. «Сподники, донес к нам ветер обрывки слов. Мать на тереке. Услышали мы Левкины бессвязные крики. Эскадронный, не дослушав до конца, высвободил свои поводья и показал рукой на Сашку. Женщина помотала головой и проехала дальше. Тогда Левка вскочил к ней на седло, схватил за волосы, оттянув голову и разбил ей кулаком лицо. Сашка вытерла подолом кровь и поехала дальше. Левка слез с седла, откинул тюк и завязал на бедрах красный шарф. И завывающие трубачи вывели эскадрон дальше к сияющей линии Буга. Левка скоро вернулся к нам и закричал, блестя глазами: «Распатронил ее вчистую! Отошлю, — говорит, — матери, когда нужно. Егонную память, — говорит, — сама помню. А помнишь? Так не забывай, гадючья кость. А забудешь, мы еще раз напомним. Второй раз забудешь, второй раз напомним». Вот это отношение к тому, кто рядом. Более того, это отношение к женщине. Вот у Бабеля любовь и смерть, кровь и чувство, жестокость и человечность, они максимально приближены друг к другу, они ничем не разделены. Вот нет дистанции. Все в одном комке, все в одном вот этом кровавом комке, который представляет из себя вот это самое конармия, эти люди, сбившиеся в этот комок. Все против всех. Союзы временные в Бабелевской конармии, союзы временные и ситуативные. Каждый утверждается через насилие над другим. Стать своим в этом мире можно только проявив жестокость. Об этом все вы помните, наверное, это замечательный рассказ «Мой первый гусь», когда он ковыряется. Бойцы его не принимают, в очках. Тут как ему сказал Начдив Савицкий, за очки здесь стреляют. Вот. Его приводит вестовой из штаба. Вот, хлопцы, с вами будет, значит, жить этот человек. Они выбрасывают его вещи за тын и так далее. Он понимает, что вот как-то надо себя по-другому вести. И пересиливая себя, он, значит, сначала просит, чтобы ему забили гуся, а потом сам шашкой рубит этого гуся и тычется в нем, ковыряется в нем неумело и так далее. И только когда он кончает гуся, они видят: о, свой человек. Парень нам подходящий, сказал бы мне один из них, мигнул и зачерпнул ложкой щи. Братишка, сказал мне вдруг Суровков, старший из казаков, садись с нами снедать, пекеда твой гусь подоспеет. Вот чтобы стать таким, как они, нужно пройти через кровь, нужно пролить кровь, нужно совершить некий насильственный акт. Да, герои конармии вершат воинские подвиги, мужественно сражаются и так далее, но в этом порыве к победе, в этом порыве к, кажется, благородной цели победы над врагом, утверждения советской власти, утверждения народной власти и так далее, в этом порыве по Бабелю они начинают терять человеческий облик, они начинают терять человеческое начало. Война для них уже не часть жизни, а сама жизнь. И другой они не знают, забыли о ней или только смутно вспоминают эту мирную, невоенную жизнь, когда не надо было убивать. Максимум, вот что им нужно, накопить добра и привести в родную станицу. Вот они все мародерят, они все обдирают
и пленных, и бедных евреев, в чьих домах шуруют так же отчаянно, как шуровали поляки и так далее. Любое имущество можно... Они крадут друг у друга, награбленные и так далее. Часто, если вы будете читать работы о Бабеле или читали работы о Бабеле, вы найдете там утверждение о том, что вот бабелевский повествователь и вообще позиция Бабеля в Конарме — это позиция интеллигента, не сумевшего вот сродниться с конармейской средой, ужаснувшегося увиденным и так далее. Но вот абстрактный гуманизм интеллигента пришел в противоречие с жестокостью реальностью, и изображенная Бабелем некий перекост, часть, не отражающая целого и так далее. Но в том-то и дело, что вот Бабель не так прост. Его Лютов – это человек, который хочет стать такими, как конармейцы. Но человеческая природа все время ставит между ним и ими некую преграду, некий раздел. Вот то, чего он не в силах перешагнуть, вот эту науку убийства, он так и не усвоил, и не освоил, и не применил. Поэтому и конармейцы относятся к нему очень подозрительно. С другой стороны, понимаете, Бабель не мог воспеть Конармию так, как воспевали ее другие, еще по одной очень важной причине. Вот если говорить о бабелевском рассказчике как интеллигенте, то точнее будет вспомнить даже не моего первого гуся и не другие рассказы Бабеля, а совершенно замечательную вещь «Честники» называются они. Называется этот рассказ. Это рассказ о том, как одно из подразделений первой конной армии пытается отбить у поляков населенный пункт с названием Честники. «Сабли к бою!» — отдаленно запел Павличенко за спиной командира, и вывороченные малиновые его губы с пеной заблестели в рядах. Красные казаки Ночдива был оборван, мясистое его лицо искажено, клинок неотделимой сабли, клинком неоценимой сабли он отдал честь Ворошилову. «Согласно долгом революционной присяге, — сказал Ночдив-6, хрипя и озираясь, — докладаю реввоенсовету первой конной. Вторая непобедимая кавбригада на рысях подходит к месту происшествия». «Делай!» — ответил Ворошилов и махнул рукой. Он тронул повод, Буденный поехал рядом. Они ехали на длинных рыжих кобылах, рядом в одинаковых кителях и в сияющих штанах, расшитых серебром. Бойцы, подвывая, двигались за ними. Обратите внимание на опереточность этой картины. Эти штаны, расшитые серебром, это опереточные штаны. И второй не менее важный момент, очень характерный для Бабеля, вот эти опереточные малиновые штаны, расшитые серебром, и рядом подвывающие бойцы. Бабель внутренне не принимает, Бабель внутренне не разделяет той среды, того окружения, в котором он оказался. Оно ему даже не идейно не соответствует. Даже идейно оно его не привлекает, а эстетически, а как известно, эстетические и стилистические противоречия, они самые непримиримые противоречия. По любому другому поводу можно договориться, а здесь не договоришься. Что делает Бабель? Я долго думал над тем, что делает вообще Бабель в Конарме. Я долго думал над тем, над одним совершенно загадочным, на первый взгляд, рассказом, совершенно замечательным рассказом, все они замечательные, называется он «Пан Аполик». Это рассказ о еврее-художнике, который пишет иконы, который расписывает церкви. Он оказался в одном из населенных пунктов, и вот рассказчик у Бабеля, видит расписанную этим паном Аполиком церковь,
И очень сильно удивляется, потому что лица святых на этих, значит, на этой росписи кажутся ему знакомыми. Он где-то этих людей уже видел. Причем видел не на картинах, а в жизни. Потом по ходу рассказа выясняется, что он, пан Аполик расписывал по договору церковь, попам, ксензам, точнее, это католическая церковь. Ксензам эта роспись не понравилась, но зато она очень понравилась жителям этого местечка и окружающих местечек. И в какой-то момент эти все местечки, все дома в этих местечках были заполнены иконами, написанными паном Аполиком. В заказах он не знал недостатка. И когда через год, вызванная иступленным посланием новогородского ксенза, прибыла комиссия от епископа в Житомире, она нашла в самых захудалых и зловонных хатах эти чудовищные семейные портреты, святотатственные, наивные и живописные Иосифы с расчесанной надвое синей головой. Вы представляете себе это все? Напомаженные Иисусы, многорождавшие деревенские Марии с поставленными врозь коленями. Эти иконы висели в красных углах, окруженные венцами из бумажных цветов. «Он произвел вас при жизни в святых», воскликнул викарий Дубнинской и Новоконстантиновский, отвечая толпе, защищавшей Аполика. «Он окружил вас неизреченными принадлежностями святыни, вас, трижды впадавших в грех ослушания, тайных винокуров, безжалостных взаимодавцев, делателей фальшивых весов и продавцов невинности собственных дочерей». «Ваше священство», — сказал тогда викарию колченогий Витальд, скупщик краденого и кладбищенский сторож, «в чем видит правду всемилостивый пан Бог? Кто скажет об этом темному народу? И не больше ли истины в картинах пана Аполика, угодившего нашей гордости, чем в ваших словах, полных хулы и барского гнева?» Вот понимаете, у пана Аполика получилось. Он пишет иконы святых с живых людей, с реальных людей. Поэтому это многократно рожавшие Марии там появляются, и расчесанные надвое Иосифы там и так далее. Он пишет. И вот этот возмущенный ксенц, он прав. Он возводит вас в святых. Вот Бабель в Конармии пытается это сделать. И, как бы сознание заставляет его, сознание побуждает его рассказать о конной армии, написав, если хотите, новое Евангелие. Очередное новое Евангелие о житии вот этих святых, которые не абстрактные святые, а которые вот они скачут на конях в атаку или бегут от поляков, вот они рубят врагов, вот они дерутся между собой, вот они грабят, вот они расстреливают, вот они убивают, вот они насилуют и так далее. Но это это те люди, которые по Новому Завету, собственно говоря, и должны сотворить новый мир, которые должны сотворить и населить этот новый мир. Но рассказывая об этих святых, Бабель рассказывает ужасную правду, мимо которой он не может пройти, мимо содержания, которое он не может игнорировать. Он говорит о том, насколько ужасно это, насколько чудовищно, насколько античеловечно и в каких муках рождается этот новый мир, и какими страшными людьми этот мир будет создаваться, этот мир будет лепиться, и представьте себе, какой мир эти люди построят. Вот я сегодня, готовясь к этой лекции, пожалел. Надо было эту лекцию читать до лекции о Зощенко. Бабель рассказывает о тех, кто закончит гражданскую войну, порвут с миром Бабеля и населят мир Зощенко. А мы с вами уже говорили о том, какой это мир. Мир, в котором
подлость неотличима от честности, где мир, в котором зло неотличимо от добра, мир, в котором черное неотличимо от белого. Вот они здесь формируются. Они во время гражданской войны, Бабель рассказывает о том, как формируется эта вот человеческая масса, которая потом выхлестнется на странице рассказов Зощенко. Стать вровень с конармейцами – это мечта Лютова, но это не мечта Бабеля. Он хочет занять позицию вот художника Аполика. Вот написать что-то такое, вот, что написал Аполик. Что он должен, что он хотел и чего не смог написать. Об этом в рассказе Гедаля. Еще один совершенно великолепный рассказ Бабеля. Мы сидим на бочонках из-под пива, Гедаль свертывает и разматывает узкую бороду, его цилиндр покачивается над нами, как черная башенка, теплый воздух течет мимо нас, небо меняет цвета, нежная кровь льется из опрокинутых бутылок там, вверху, и меня обволакивает легкий запах тления. Революция? Скажем ей «да». Но разве субботе мы скажем «нет»? Так начинает Гедаль и обвивает меня шелковыми ремнями своих дымчатых глаз. Да, кричу я революции, да, кричу я ей, но она прячется от Гедали и высылает вперед только стрельбу. В закрывшиеся глаза не входит солнце, отвечаю я старику. Но мы раскроем закрывшиеся глаза. «Поляк закрыл мне глаза», — шепчет старик, чуть слышно. «Поляк — злая собака. Он берет еврея и вырывает ему бороду. Ах, пес! А вот его бьют, злую собаку. Это замечательно, это что революция. И потом тот, который бил поляка, говорит мне: отдай на учет твой граммофон, Гедаль. Я люблю музыку, паня, отвечаю я революции. Ты не знаешь, что ты любишь, Гедаль. Я стрелять в тебя буду, тогда ты это узнаешь. И я не могу не стрелять, потому что я революция». Она не может не стрелять, Гедаль, говорю я старику, потому что она революция. Но поляк стрелял, мой ласковый пан, потому что он контрреволюция. Вы стреляете, потому что вы революция. Вот кто первый заговорил. Булгаков потом. Фурманов в Чапаеве, красные приходят, грабят, белые приходят, грабят потом. Бабель первый об этом заговорил. А революция – это же удовольствие. И удовольствие не любит в доме сирот. Хорошие дела делают хорошие люди. Революция – это хорошее дело хороших людей. Но хорошие люди не убивают. Значит, революцию делают злые люди. Но поляки тоже злые люди. Кто же скажет Гедали, где революция и где контрреволюция? Я учил когда-то Талмуд. Я люблю комментарии Раше и книги Майонида. И еще другие понимающие люди есть в Житомире. И вот мы все, ученые люди, мы падаем на лицо и кричим на голос: «Горе нам! Где сладкая революция?» Старик умолк, и мы увидели белую звезду, пробивающуюся вдоль Млечного Пути. «Заходит суббота», — с важностью произнес Гедаль, — «евреям надо в синагогу». «Пане товарищ», — сказал он, вставая, и цилиндр, как черная башенка, закачался над его головой. «Привезите в Житомир немного хороших людей». «Ай, в нашем городе недостача, ай, недостача. Привезите добрых людей, и мы отдадим им все граммофоны. Мы не невежды. Интернационал, мы знаем, что такое интернационал. И я хочу интернационала добрых людей. Я хочу, чтобы каждую душу взяли на учет и дали бы ей паек по первой категории. Вот душа, кушай, пожалуйста. Имеет в жизни свое удовольствие». Интернационал, пане товарищ, это вы не знаете, с чем его кушают. «Его кушают с порохом», ответил я старику. И приправляют лучшей кровью. Вот она, благая весть. Весть о том, как строится новый мир, который кушают с порохом и приправляют лучшей кровью. Вот конармия,
Бабеля. О чем она, собственно говоря? Гедали выражает мысль, которая наиболее важна, наиболее ценна самому Бабелю. Это Бабель говорит устами Гедали, но это так противоречит той реальности, в которой и герой, и его рассказчик оказывается, что оторопь берет. И когда мы читаем Конарми, это жуткое, это фантастическое, только у Бабеля получающаяся смесь смешного, горького, страшного, чудовищного и отвратительного. И в то же самое время привлекательного. Бабель умеет изображать зло так, что оно как бы притягивает тебя, хочется вглядываться в него, всматриваться в него и ужасаться. Вот. Надо, чтобы тебя продрало до глубины души, и тогда ты поймешь, тогда ты, может быть, даже тут важно не столько понять, сколько почувствовать, насколько страшно, насколько ужасающе это Евангелие, которые едят с порохом и приправляют лучшей кровью. Конармию Бабель пишет параллельно одесские рассказы Бабель пишет параллельно с Конармией. И можно понять почему. Вот нельзя все время, вот, оставаясь человеком, жить вот в этом мире Конармии. Это очень тяжело. Это так не совпадает с бабелевской природой, это так не совпадает с его натурой, это так не совпадает с его божьим даром писательским, что одесские рассказы он пишет как альтернативу Конармии. Над Конармией веет смерть. Смерть накрывает своими крыльями всех героев Конармии, все действия, которые в этом цикле происходят. Одесские рассказы – это прямая альтернатива Конармии, потому что там торжествует жизнь. Одесские рассказы – это торжество жизни, это избыток жизни, это жизнь, хлещущая через край, щедрая, готовая утопить тебя в своем изобилии, в своем богатстве и в своем многообразии и разнообразии. Посмотрите, там тоже убивают. Но как убивают? Там случайно убивают. По глупости, по нелепости, по дурости и так далее. Там и убийство, если в Конармии убийство и насилие – это будни, это естественная часть, неотъемлемая часть самой жизни, что называется, то в одесских рассказах убийство или насилие – это эксцесс, это нелепый случай, это дикий случай. И все, и те, кто убивает, и те, чьих людей, чьих близких там родственников убивают, понимают это совершенно одинаково, как нелепый случай. Вот взялся, как говорит Бенни Крику, один из героев одесских рассказов, взял себе в моду убивать людей. Оно сразу вот взял себе в моду вот эта формула, она сразу снимает вот тот налет страшного со смерти, который есть в Конармии. Сейчас доберемся. Там вроде же взял себе в моду убивать живых людей. Да, вот совершенно верно, взял себе в моду убивать живых людей, совершенно верно. Вот если брать эпиграф Конармии, к одесским рассказам, это рассказ Реб Арье Лейб. Это рассказ совершенно замечательный, где рассказчик спрашивает Арье Лейба, а как король стал королем? Значит, почему он стал королем? За счет чего он стал королем? Были же другие примеры. Арье Лейб, сказал я старику, поговорим о Бене Крике, поговорим о молниеносном его начале и ужасном конце. 3 тени загромождают пути моего воображения. Вот Фраим Грач.
Сталь его поступков разве не выдержит она сравнение с силой короля? Вот Колька Паковский. Бешенство этого человека содержало в себе все, что нужно для того, чтобы властвовать. И неужели Хаим Дронг не сумел различить блеск новой звезды? Но почему же один Беня Крик взошел на вершину веревочной лестницы, а все остальные повисли внизу на шатких ступеньках? Реб Али-Лейб молчал, сидя на кладбищенской стене. Перед нами рассыпалось зеленое спокойствие могил. Человек, жаждущий ответа, должен запастись терпением. Человеку, обладающему знанием, приличествует важность. Поэтому Али-Лейб молчал, сидя на кладбищенской стене. Наконец он сказал: «Почему он? Почему не они, хотите вы знать? Так вот, забудьте на время, что на носу у вас очки, а в душе осень. Перестаньте скандалить за вашим письменным столом и заикаться на людях. Представьте себе на мгновение, что вы скандалите на площадях и заикаетесь на бумаге. Вы тигр, вы лев, вы кошка. Вы можете переночевать с русской женщиной, и русская женщина останется вами довольна. Вам 25 лет. Если бы к небу и к земле были приделаны кольца, вы схватили бы эти кольца и притянули бы небо к земле. А папаша у вас бендюжник Мендель Крик. Об чем думает такой папаша? Он думает выпить хорошую стопку водки, дать кому-нибудь по морде, об своих конях и ничего больше. Вы хотите жить, а он заставляет вас умирать 20 раз в день. Что сделали бы вы на месте Бени Крика? Вы ничего бы не сделали. А он сделал, поэтому он король, а вы держите фигу в кармане. Вот почему Беня стал королем, и почему это ведь описан не только Беня, это описана вот эта вся одесская басота и голота и бандота, что называется, которая переполнена жизнью, которая переполнена силами, которая живет в удовольствии, которая живет в радость, в счастье для себя и чаще всего для других. Карл Янки. Я люблю это место просто до слез. Он был рыж, Нафтулла, как первый рыжий человек на земле, отрезая то, что ему причиталось, а он делает обрезание младенца. Обрезая то, что ему причиталось, он не отцеживал кровь через стеклянную трубочку, а высасывал его вывороченными своими губами. Кровь размазывалась по всклокоченной его бороде. Он выходил к гостям захмелевший, медвежьи глазки его сияли весельем. Рыжий, как первый рыжий человек на земле, он гнусавил благословение над вином. Одной рукой Нафтулла опрокидывал в заросшую, кривую, огнедышащую яму своего рта водку, в другой руке у него была тарелка, на ней лежал ножик, обогренный младенческой кровью, и кусок марли. Собирая деньги, Нафтулла обходил с этой тарелкой гостей, он толкался между женщинами, валился на них, хватал их за груди и орал на всю улицу. «Толстые мадамы!» – орал старик, сверкая коралловыми глазами. «Печатайте мальчиков для Нафтуллы, молотите пшеницу на ваших животах, старайтесь для Нафтуллы, печатайте мальчиков, толстые дамы». Вот оно. Вот этот типичный герой Бабеля. Человек, наполненный, напоенный, переполненный жизнью и стремящийся эту жизнь умножать, стремящийся этот мир множить до бесконечности. Поэтому печатайте мальчиков, толстые мамы. Отсюда физиологический мир одесских рассказов. Обязательно толстые женщины. Все женщины толстые, все женщины с огромными грудями, и это совершенно не случайно. Они должны выкармливать детей. Это их обязанность. Умножение жизни, приращение жизни. Но какие младенцы там? Там сытые, кормленные, толстые, полные младенцы. Там жизнь, еще раз повторяю, торжествующая над смертью, утверждающая себя, абсолютно самодостаточная. Этому миру ничего не нужно.
Ни извне, ни изнутри. Он живет вот сам собой, наполняясь сам собой и неся радость всем, кто к этому миру прикасается, всех, кого этот мир затрагивает. Однако и сюда вкрадывается та же самая тема, которая не дает покоя Бабелю и в Конармии. Если читать, что называется, рассказы, одесские рассказы так, как расставил их Бабель, как он их писал по мере написания, как он формировал, собственно говоря, сборник Конармии, возникает предположение, скажу предположение, не буду утверждать. Почему не буду утверждать, скажу позже. Возникает некая тенденция. Чем дальше от рассказа к рассказу, тем мрачнее мир, который рисует Бабель. Он почему-то, для этого он почему-то даже переставляет рассказы хронологически. Сначала мы читаем о свадьбе Бени Крика, вернее, сначала мы читаем о том, как Беня Крик женится и как он женит свою сестру Двойру. И только через несколько рассказов мы узнаем о том, как живет Беня Крик до того, как он женил свою жену и как он стал королем. То есть сначала нам рассказывают о Бене короле, а потом о том, как Беня стал королем. И вот эти коловращения там все время происходят. Видимо, Бабель сознательно таким образом расставляет рассказы, что от рассказа к рассказу интонация и содержание рассказов становится все мрачнее, все трагичнее. Очень показательный в этом смысле рассказ с говорящим названием «Закат». Он о том, как... это еще Беня не король. Он о том, как Левка, младший из братьев Криков, Беня и сестра и Двойра, которая потом будет так удачно выдана замуж, решили убить отца Менделя Крика. Менделя по кличке Погром. Но Бенчик отозвал сестру в сторону. «Сегодня вечером, — сказал он, — когда ты увидишь, что старик убил нас, подойди к нему и провали ему голову дуршляком. И пусть настанет конец фирме Мендель Крик и сыновья». Реакция Двойры. «Аминь, в добрый час», — ответила Двойра и вышла за ворота. Мендель Крик был не образцом для поведения, так скажем. Он был главой всех бандитов. Беня был только ширмой, что называется, парадным портретом этой банды. А Мендель Крик был жестоким человеком, бездушным человеком, бездушным и к своим детям, и к своим родственникам, и к посторонним, и так далее, и так далее. Но он не заслужил того, чтобы дети его убивали. Но дети решили убить отца. И, соскочив с биндюка, старик кинулся к Бене и размозжил ему кулаком переносе. Они начали драться. Тут подоспел Левка и сделал, что мог. Он перетасовал лицо своему отцу, как новую колоду. Но старик был сшит из чертовой кожи, и петли этой кожи были заметаны чугуном. Старик вывернул Левке руки и кинул на землю рядом с братом. Он сел Левке на грудь, и женщины закрыли глаза, чтобы не видеть выломанных зубов старика и лица, залитого кровью. И в это мгновение жители неописуемой Молдавы, то есть молдаванки, услышали быстрые шаги Двойры и ее голос. «За Левка, — сказала она, — за Бенчика, за меня, Двойру, и за всех людей», и провалила папаше голову дуршляком. Люди вскочили на ноги и побежали к ним, размахивая руками. Они оттащили старика к водопроводу, как когда-то Двойру, и открыли кран. Кровь текла по желобу, как вода, и вода текла, как кровь. Вот точка, в которой соединились одесские рассказы и Конармия. Кровь текла, как вода, лилась, как вода, а вода лилась, как кровь. Этот замечательный мир, этот прекрасный мир, который рисует Бабель в одесских рассказах,
он тоже подтачивается, он тоже внутренне начинает разрушаться, и это разрушение связано с, собственно говоря, как и в Конармии, в которой конармейцы не знают родства, в одесских рассказах тоже это родство начинает утрачиваться. Дети поднимаются против отца, дети восстают против отца, дети поднимают руку на отца. Это, с одной стороны, это внутреннее как бы такое разрушение этого мира, но есть и внешние силы, которые его разрушают. О них в рассказе Фраим Грач. В 19 году люди Бени Крика напали на арьергард добровольческих войск, вырезали офицеров и отбили часть обоза. В награду они потребовали у Одесского совета 3 дня мирного восстания, то есть на разграбление, чтобы им Одессу отдали. Но разрешения не получили и вывезли поэтому мануфактуру из всех лавок, расположенных над Александровским проспектом. Сами взяли. Деятельность их перенеслась... обратите внимание, до этого в одесских рассказах между полицией и бандой Бени Крика там существует такой негласный договор, они друг другу не мешают. Здесь нельзя. Деятельность их перенеслась потом на общество взаимного кредита, то есть они его ограбили. Пропуская вперед клиентов, они входили в банк и, обращаясь к артельщикам с просьбой положить в автомобиль, ждавший на улице, тюки с деньгами и ценностями. Мы же говорим, они вместо того, чтобы убивать, они предпочитают договариваться. Положите, будьте любезны, ваши денежки вот сюда. На них донесли, одесских бандитов переловили, донес некий Пескин, ЧК, оставшиеся на свободе бандиты убивают Пескина, мстят ему. Обратите внимание, они начали. Ушел только Мишка Яблочко, он переоделся старухой, торговкой семечками и пришел к Фраиму Грачу, лидеру бандитов. Фраим, произнесла старуха, то есть Грач переодетый в старуху, я говорю тебе, что у этих людей нет человечества. Это бандит говорит. Я говорю, что у этих людей нет человечества. У них нет слова. Они давят нас в погребах, как собак в яме. Они не дают нам говорить перед смертью. Их надо грызть зубами, этих людей, и вытаскивать из них сердце. Ты молчишь, Фраим, прибавил Мишка Яблочко. Ребята ждут, что ты перестанешь молчать. Понимаете, что задело Мишку Яблочко? Его задело то, что его за человека не считают. Вот они грабили, вот они стреляли, вот они буйствовали в Одессе, но они уважали тех, с кем они имели дело, и их уважали те, с кем эти, что называется, имели дело. Это были отношения людей, которые уважают друг друга, которые ценят друг друга, которые ценят человеческую жизнь, которые понимают друг друга. Пришла сила, которая этого не ценит. Пришла сила, которая этого не разделяет. Пришла сила чуждая тому миру, к которому мы привыкли в бабелевских, в одесских рассказах. Фраим пошел в ЧК. То есть главарь банды пошел в ЧК. Хозяин, сказал вошедший, кого ты бьешь? Ты бьешь орлов. С кем ты останешься, хозяин? Со сметьем, то есть с мусором. Ты понимаешь, что ты делаешь? Ты бьешь орлов. Симен сделал движение, один из чекистов, и приоткрыл ящик стола. Я пустой, сказал тогда Фраим. В руках у меня ничего нет. То есть он испугался и полез за пистолетом. Вот жандармы в дореволюционной Одессе, там, где те же самые бандиты действуют, никогда бы себя так не повели. Они знали, что если бандит пришел на разговор, то он пришел на разговор, а не стрелять.
Эти чужие, эти не знают. Поэтому он полез в ящик стола за пистолетом. «Я пусто», сказал тогда Фраим. «В руках у меня ничего нет, и в чоботах у меня ничего нет, и за воротами на улице я никого не оставил. Отпусти моих ребят, хозяин, скажи твою цену». Все, по традиции, давай договоримся. Старика усадили в кресло, ему принесли коньяку. Боровой, еще один из чекистов, вышел из комнаты и собрал у себя следователей и комиссаров, приехавших из Москвы. «Я покажу вам одного парня», — сказал он. «Это эпопея, второго нет». И Боровой рассказал о том, что одноглазый Фраим, а не Беня Крик, был истинным главой 40 тысяч одесских воров. Игра его была скрыта, но все совершалось по планам старика: разгром фабрики и казначейства в Одессе, нападение на добровольцев и на союзные войска. Боровой ждал выхода старика, чтобы поговорить с ним. Фраим не появлялся. Соскучившийся следователь отправился на поиски. Он обошел все здание и под конец заглянул на Черный двор. Фраим Грач лежал там распростертый под брезентом у стены, увитой плющом. Два красноармейца курили самодельную папиросу над его трупом. «Чисто медведь», — сказал старший, увидев Борового. «Это сила немеренная. Такого старика не убить, ему без носу не было. В нем 10 зарядов сидит, а он все лезет». Красноармеец раскраснелся, глаза его блестели, картуз сбился на бок. «Мелешь больше пудл», — прервал его другой конвоир. «Помер и помер, все одинакие». «А нет», — вскричал старший. «Один просится, кричит, другой слова не скажет. Как от такого можно, как такое может быть, чтобы все одинакие?» «У меня они все одинакие», — упрямо повторил красноармеец помоложе. «Все на одно лицо, я их не разбираю». Боровой наклонился и отвернул брезент. Гримаса движения осталась на лице старика. Следователь вернулся в свою комнату. Это был циркульный зал, обитый атласом, пропуская описание. И он рассказывает чекисту из Москвы, что это был за человек. Боровой слушал, сидя в своем углу. Он сидел один, далеко от остальных. Симин подошел к нему после собрания и взял за руку. «Ты сердишься на меня?» «Я знаю», — сказал он. «Но только мы власть, Саша. Мы государственная власть. Это надо помнить». «Я не сержусь», — ответил Боровой и отвернулся. «Вы не одессит. Вы не можете этого знать. Тут целая история с этим стариком». И дальше. «Ответь мне, как чекист», — сказал он после молчания. «Ответь мне, как революционер, зачем нужен этот человек в будущем обществе?» «Не знаю». Боровой не двигался и смотрел прямо перед собой. «Наверное, не нужен». Боровой одессит. И он вынужден признать, что такой человек, как Фраим Грач, не нужен. Но о чем рассказ? Рассказ о том, чего в мире одесских рассказов никогда не было. О появлении силы, которая берет на себя право определять, кому жить, а кому не жить. Кто нужен в завтрашнем дне, а кто не нужен в завтрашнем дне. Кто имеет на это право, а у кого это право отсутствует. И самое страшное, оказывается, что это право отсутствует как раз у тех, о которых мы с вами до сих пор говорили, о тех, кто исполнен жизнью, о тех, кто насыщен жизнью, о том, кто насыщен жизненной энергией. Расстреливая Фраима Грача, чекисты убивают не лидера банды, а носителя вот этого жизнетворящего начала, жизнеутверждающего начала, носителя энергии жизненной. Не говорю смысла, а именно жизненной энергии. Остаются, и прав Грач в самом начале, кого ты стреляешь, Орлов, кто останется? Сметье, мусор. Как только мы переходим от Бабеля к Зощенко, мы видим вот этот человеческий мусор во всей его красе. Менделем, Криком, Грачам, этим самым ребятам в малиновых пиджаках
и красных штиблетах, там нет места. Этим благородным разбойникам, этим бандитам, этим договаривающимся, этим стремящимся умножить жизнь, прирастить жизнь, насытить ее и так далее, там таким героям места нет. Они за пределами этого мира. И, собственно говоря, Фраим Грач – это рассказ, которым прерывается, которым прекращаются одесские рассказы, и, собственно говоря, которым по существу закрывается художественный мир Бабеля. После этого Бабель ничего похожего ни на Конармию, ни на одесские рассказы не напишет. Останется 2 или 3 рассказа из возможного вот этого самого романа о коллективизации «Великая Креница», но это рассказы темные, страшные, мрачные. Они даже мрачнее, чем Конармия. Там господствует, там снова смерть накрывает этот мир, и снова торжествует, и снова свирепствует. Один только эпизод, когда запирают те самые коллективизаторы, что называется, собрали зажиточных мужиков и закрыли их, чтобы они, как помните, в той самой поднятой целине, чтобы они подумали и все-таки согласились идти в колхоз. И эти 10 справных мужиков потом на следующий день открывают двери, находят, они все 10 повесились. Это страшный эпизод, страшная черта. Вот к чему все приходит. Жизнь ушла из этого мира. Изобилие жизненное ушло, жизнетворящее начало ушло. Смерть заполнила этот мир и торжествует во всей своей красе. Скажите мне, пожалуйста, мог ли понравиться такой Бабель Иосифу Виссарионовичу Сталину? Я думаю, что нет. И так оно и есть. Не случайно, как я уже писал в анонсе, Сталин называет Бабеля вертлявым. Естественно, Конармия не понравилась Буденному и вообще буденовцам, и там поднялась жуткая волна критики и так далее. Единственный, кто спасал Бабеля, это Горький. Если бы не Горький, Бабеля кончили бы не в 40-м году, Бабеля кончили бы гораздо раньше, но Горький прикрывал его, Горький как-то сдерживал эти порывы разобраться с Бабелем, и когда Горький умер, Бабель признался, и это есть в воспоминаниях о нем, ну все, сейчас со мной разберутся. И с ним таки разобрались. Но там есть еще одна очень важная деталь. Я не думаю, что Иосиф Виссарионович и Семен Михайлович вот так внимательно всматривались в мир Бабеля. Образования просто не хватало, времени не хватало. Это были чистые прагматики, которые смотрели на художественное произведение, как на любой другой инструмент, вроде гаечного ключа, пассатиж или паяльника. Вот что крутить, это был инструмент переделки человека и мира, инженера человеческих душ. Но тут была еще одна очень важная деталь, которую я в азарте, что называется, опустил, заканчивая Конармию. Дело в том, что Юго-Западный фронт разделился в походе на Варшаву, разделился на 2 части. Одна часть Юго-Западного фронта пошла, собственно, на Варшаву, а другая часть Юго-Западного фронта двинулась на Львов. И это была как раз первая конная армия. И когда вторым направлением командовал Тухачевский. И когда Тухачевский начал вязнуть под Варшавой, когда его начали там бить, из Петрограда пришла члену Реввоенсовета, пришла команда перебросить первую конную на Варшавский фронт. Варшава нужна была в первую очередь Варшава. Сталин сделал все, чтобы этого не произошло. Сталин, который уже тогда ненавидел Тухачевского,
не хотел отдавать ему это право завоевания Варшавы. Таким образом, ведь Тухачевский возглавит ту самую армию, которая, как таран мировой революции, хлынет туда дальше в Европу. И тогда слава Тухачевскому будет всемирной. Сталин всячески препятствовал этой переброске. Буденный и Ворошилов тянули и дотянули до тех пор, пока они не получили прямую директиву от Троцкого, а Сталина отчислили вернее, вывели из состава членов Реввоенсовета Юго-Западного фронта. И первая конная двинулась туда же, на Варшаву. Там поляки дали очень жестокий отпор и отбросили Красную армию вместе с легендарной конармией очень далеко от Варшавы и по существу восстановили свои границы своего государства. Так что первый вот этот польский, так называемый польский поход первой конной армии был самой позорной страницей в биографии Иосифа Виссарионовича, который был за этот поход разжалован из членов Реввоенсовета. И естественно, что всякое как бы прикосновение к теме конармии было очень болезненным, в первую очередь для Сталина. И первая конная армия жила, первая конная армия издавалась, первая конная армия читалась и была чрезвычайно популярной только потому, что 20-е, начало 30-х годов были сравнительно вегетарианским периодом в нашей истории. Тогда еще не до всех дотягивались руки, тогда еще не так последовательно проводилась партийная линия, как она проводилась позже, только с созданием Союза писателей СССР, с разгоном всех тех литературных объединений, о которых мы уже говорили, с созданием Союза писателей СССР, с утверждением социалистического реализма как единственного верного метода в художественной литературе. Вот только тогда Сталин начал потихоньку прореживать ряды писателей, одновременно с тем, как он стал прореживать ряды оппозиционеров, тех, кто был не согласен с его политикой. Бабель это прекрасно понимал. Он открыто говорил о том, что многие питали иллюзии, мне очень нравится история, связанная с Пастернаком. Не помню, кто рассказывает, вот вышли погулять в Переделкино, зима, вечер, Пастернак гуляет. Они к нему, значит, начинают разговаривать: ой, да, значит, там суд над троцкистами там, и так далее, как жестоко, как несправедливо. Пастернак, ну, с другой интонацией скажу, Пастернак говорит: жаль, что товарищ Сталин не знает. Вот если бы он знал, все было бы по-другому. Вот Бабель великолепно понимал, что Сталин не только все знает, а он этим всем руководит, он этим всем управляет. Он открыто говорил о том, что, ребята, ну какая-то, о чем вы говорите? Это элементарная борьба за власть, в которой Сталин раз за разом одерживает победу за победой. Ни о какой борьбе за правую линию, ни о какой борьбе за единственно правильный путь построения социализма речи нет. Ни о социализме, ни о чем другом эти люди не думают. Они борются за власть. Они борются за первенство в этой власти. И он этого не скрывал, а поскольку он был человеком, окруженным, собственно говоря, стукачами, а язык у него был длинный, то это все доносилось куда положено, и ложилось в папочки, и ложилось в дела, и копилось до нужного момента. Еще один, наверное, последний эпизод в завершении нашего разговора. Вот на сегодняшний взгляд совершенно непонятно. Есть доказательства того, что Бабель в 30-е годы несколько раз посещал подвалы Лубянки и наблюдал за допросами и даже пытками, и даже расстрелами в подвалах Лубянки. Самое поразительное в этой истории заключается в том, что похоже, что и Есенин был там. Не случайно ведь эта строчка: не расстреливал несчастных по темницам. А?
Не расстреливал. Нет, по-моему, там не расстреливал. Не расстреливал, говорит, да. Да. Вот так может отказаться только тот, кто какое-то отношение к этому имел. Если бы он не имел отношения к этому, нет смысла такой страшную вещь заявлять. Бабель был фантастически любопытным человеком. Вот чтобы узнать, вот для того, чтобы узнать, он предпринимал все. Для него препятствий тут не было, и, видимо, эта сторона не была препятствием. Но надо учитывать еще одну очень важную вещь. Все крупные писатели 20-х, начала 30-х годов были окружены чекистами. Маяковский и Лиля Брик, а рядом с ними Агранов, один из очень крупных деятелей ОГПУ, НКВД, и вокруг Бабеля вертелись, и вокруг других писателей. Это была целая миссия, это была задача, это был сознательный ход. Нужно было не только прощупывать мнения писателей, позиции писателей и так далее, нужно было постараться вовлечь их в свой оборот, нужно было попытаться вовлечь их в свою среду и разными методами, разными средствами убеждать их в том, что то, что происходит, правильно. То, что происходит, единственно возможно и единственно верно, и что они должны поддержать то, что происходит, и с силой своего пера, и силой своего таланта, и так далее, и так далее. Многие поддавались, кто-то не поддавался. Вот у Есенина сил не хватило, и он повесился. Я думаю, что причина самоубийства Есенина – это никакой не запой и не белая горячка. После запоя – это понимание того, что вот жить уже невозможно. Потому что, чтобы жить, надо принять то, что предлагается. И Бабель тоже не принял. И, еще раз повторяю, 27 января 1940 года его расстреляли. Душа осталась. Остался самый светлый, вот при всем трагизме, понимаете, того, о чем он говорит, остался один из самых светлых, один из самых лиричных, один из самых пронзительных писателей не только 20-х, 30-х годов, но и всей советской литературы. И я совершенно убежден, что при других обстоятельствах из него вырос бы писатель огромного, просто мирового масштаба, потому что потенциал у этого человека был огромный, невероятный. Вот про такого говорят, Бог поцеловал. Он действительно при рождении Бог поцеловал, но вот так сложилось, что обстоятельства развернулись совершенно против этого человека, его долго не реабилитировали, а когда реабилитировали, еще раз повторяю, выяснилось, вот вообще это редкий случай, обычно НКВД хранил рукописи, не уничтожал их, они там по описи все хранились на определенных там полочках определенных шкафов и так далее, и так далее. Вот с архивом Бабеля вот произошло почти невероятное, он исчез. Не исчез неизвестно куда. Он бы открыл нам, наверное, что-то еще, но вот, как говорится, не случилось и вряд ли уже случится.